Да, Нива тоже класс. Пацаны, снимаю на мобильный телефон, так что не обессудьте. Может, когда-нибудь куплю какую-нибудь, ну, типа какой-нибудь видеорегистратор или еще что-нибудь. Но пока у меня финансовое положение не очень ахти. Надо и мотоцикл обслужить, надо и маслечко вот уже поменять. Я уже один раз маслечко менял на 5000 километров. Ну, то есть, когда купил, я сразу масло поменял на мотоцикле. И 5000 отъездил, я опять маслечко поменял. Вот. Сейчас у меня уже 7000 пошла. Сейчас опять надо будет через 3000 менять на мотоцикле. Так что типа такого плана. Вот у нас февраль месяц, а видите, мороз стоит, снег растаял, снега до хера навалило у нас, а потом снег растаял и опять морозы. И вот сейчас морозец такой хорошенький, солнышко светит, но земля сухая. Просто я тут на мотоцикле по этим льдам, по этим лужам не хочу ездить, приходится ездить на Ниве. Машина проваливается под лед, конкретно под... Ну, типа такого плана. Сейчас покажу, буду маленькую речушку переезжать. Вот, едем на своем вездеходике. Проваливается под лед конкретно. О. Болотце переезжаем. Поехали. Лед провалили. Тяжело. Ну, выбрались. Ну, как сказать, тяжело. Сейчас посмотрим, что мы проехали. Ну, это так, водичка разливается, вот. Толщина льда вот такая, вот такие у нас, вот. Но ничего, проперли потихонечку замерзшее болото. Так вот. Такие у нас дорожки. Поехали дальше. Так, сейчас пониженную выключу. Все, поехали. Солнце светит, наверное, ни хрена не видно будет по видео. Солнце встречное. Типа как-то так. Здесь, когда
немножко вот это вот болото высохнет. Тут на мотоцикле прикольно мотаться. Очень прикольно. Места тут замечательные. Для покатушек просто бомба. Вот еще дорожка такая классная. По колено тут лужи такие стоят. Ну вот скажите, пацаны, ну чем не природа? Ну, просто обалдеть. Гребет, машинка гребет. Ломаем лед. Ломаем все. Пацаны, вот скажите, зачем мне тут спортбайк? Ну, там некоторые задают вопросы, там где-то что-то, какой-то там мотоцикл, там стрит или еще что-нибудь. Вот как здесь на спортбайке по такой красоте можно мотаться? Пацаны. Поэтому я и говорил в обзоре, там, какой лучше мотоцикл выбрать. Прежде всего надо отталкиваться, для чего тебе, для каких целей мотоцикл. Смотрите, красота какая. Ёлки-палки. Вот он, остров. И таких островов у нас просто видимо-невидимо. Замечательно. Сейчас лед стоит. Вон там кто-то на пляже отдыхает. Тропиночка. Вот здесь я на мотоцикле мотался по этим тропиночкам летом. Вот. Ну, короче, просто бомба. Просто бомба. Тут есть где разогнаться, есть где костерчик распалить, есть где сальцо на веточке пожарить, на палочке, там, на шампурике. Не обязательно даже шашлычок, а просто вот берем сало, на шампурик нанизали, лук, сало. И не надо даже на углях ждать на шашлыке, когда оно там прогорит, чтобы угли были. А чисто на открытом огне, сальцо, обжарил, обшкварил, пацаны. Да это просто сдуреть можно. Плюс на природе оно усиливает вкус. Взять тут кусок колбасы или тот же кусок сала. Вот. И скушать его на природе, но особенно таком на морозном таком воздухе, и скушать этот кусок сала или кусок колбасы в тепле, да это совсем другой вкус, пацаны. Даже не обжаривая на костре, взять бутерброд, скушать в хате, в квартире, там, ну, где тепло и комфортно, и выйти просто на улицу, и эта колбаса с хлебом, ну, покажется, ну просто совсем другим продуктом. Так что такие дела. Сейчас, кстати, мы тоже взяли кусочек там колбаски, кусочек сальца на работе. В обед решили перекусить. Сейчас морозец такой хороший стоит, плюс солнышко. Сейчас нажарим колбаски на мангальчике. Ну, может быть, сальца. И немножко так переобедаем. Сделаем небольшой фэншуйчик. А впрочем, я, наверное, сейчас это все и сниму. Наверное, все в этом видео и будет. Так, заезжаем на базу. Опять.
Я уже второй раз сюда заезжаю здесь сегодня. Возвращаюсь. То заехал, то выехал. Ну так по работе мотаюсь. Сейчас заезжаем. Короче, на пристань нашу. Я смотрю, на рыбачки у нас там что-то по льду. А, это на этом. На воздушных подушечках приехали хлопцы. Рыбачки наши. Так, такое надо снять на видео. У нас еще никто на таком не ездил. Ни хрена себе. Обалдеть, аппаратище. Блять, я тут не провалюсь, а? Да в пизду, я жирный. Сейчас хуяк я на дно ушел. Пиздец, аппаратище. Гриша, ты на нем ездил? Да. Вот такая хренотень. Ну и как такое? Без такой загрузки. Сколько бежит? Офигеть, класс. Он их быстрее. Вдруг да, ну что я лег. Вот так уже там прикладно фату в воду. І одна турбіна. Я не знаю, ми так сильно не їздили. Так, ладно, то все херня, наливай. Поехали. Такой аппарат. Пацаны, вот такой деликатес. Причем, чем хороша эта штука, что не надо, жар. Вот именно сальцо, колбаска на свежем, вернее, на открытом огне. Все вот так вот раз пропеклось, прожарилось. И вот такая красота получается. Вот такая красотища. Только на открытом огне. Чистая прожарочка такая. Ух! Вот такая красота. Вот. Вот такая вещь. Буквально 10 минут, да 5 минут, пацаны. И все готово. И все готово. Но чем не красота? На берегу речки. Это у нас такая база. Здесь беседочки у нас такие. Озерцо. Там у нас ресторан. Вон заморожен наш крейсер Аврора. Стоит во льдах. Там моя Нивочка стоит. Ну, короче, вот так. Ну все, пацаны, в принципе, готово. Приятного аппетита. Под 100 грамм самогоночки. Упс. И
быстро, буквально 5-10 минут. И деликатес готов, пацаны. Поджарочка вот такая. Ох, вещь. Все, пацаны, приятного аппетита. Подписывайтесь на канал, пацаны. Буду снимать почаще, может, такие видео. Ставьте лайки. И я буду видеть, что это вам нравится. Буду снимать почаще. Пацаны, а следующую порцию решили взять лучка, вот так вот порезать кольцами, и вареную картошку. И также на открытом огне. Ну, короче, все, что попало, главное, чтобы дымком пропиталось, и все будет по фэншую. Так что... Любой продукт пропитан дымком, это просто будет бомба. Картошечка вареная в мундирах и лучочек, порезанный кольцами. И все, но огонек затух, немножко подольше придется. В последнюю очередь так решил забабахать еще такую фишку. Вот так. А это наши чуваки, блядь, на зимней рыбалке. Второй чувак. С этой луночки сеть пытаются вытянуть. Блядь, рыба, наверное, дохерища, ага. Хуй потянешь. О, а тут дровяняка, слышишь? Нырять надо. Вот она, палочка. Ну, он притворяется, что замерз, типа. Так. О, пошла сеть. И стоило вот это. Вот такое у нас озеро. А вот такие у нас суровые рыбаки на Полтавщине. Нахер нам-то леска. О! Вот это, Сань, выдергивай. Есть. Закидывай. Закидывай, Сань. У нас на шнурки просто вот такие вот клюет. Фух, Сань, ну удачи. Давай. Так, Гриш. Гриш, подожди. Такая это, может в льду оно... А, в натуре лед еще провалится. Да. Да давай, херяч, Гриш. Так, поклевка, наверное. Давай. О, сука, сорвалась. Эй, вот рыбак суровые, называется. Вот такие суровые будни на Днепре. Да, суровые. Вот танки. Кто там? Вот такая у нас рыбка. Это карасик. Вот моя ладошка не маленькая. Ага. Вот такие. А это ленечек. О. Ты уже на мою ладошку. Ну, харю наел на рыбах. Смотрите, пацаны. Опа, стесняется. Так, давай, поклевочка. О! Эй, ты епарыша ты. Что ты? Собирай, манатки. Злые вы. Понял? Все, ладно. На уху нам хватит. Рыбки. Да ладно, что ты отпускать. Что, отпускать будем? Не. Пацаны, она еще живая, смотрите, вы же не думайте, видите. О, видите. Живая падла. Вот там еще он для котов наловили, видите. Вот такая херня. Что жерлица, блин? Это жерлица, да. Какие жерлицы? Вот такой суровый карась у нас. Суровый карась ловится у нас на вот такую леску. А вот это вот мелочевка, оконечки, там всякие, таранька. На жерлице. Да, на херни всякой. Так,
Сейчас будем жарить и варить уху. Шевелится. А ну, рыба, ты живая? Живая. Це фамілію питаю. Вот такая у нас рыбалка суровая на Днепре. С такими суровыми рыбаками. Уже начинает ныкать рыба. Дерибань. Дерибан. Дерибан пошел. Котику, блядь. Котику. Моя котику, блядь, 43 кила, блядь. 43 кила. Так там же і котик кіла 5. Так, ну, как-то так. Жареный лучок. Все на мангале. Ну, погнали. Щоб завжди. И за все. Фух. Ух. Ай, какая колбаска. Какой лучок. Приятного аппетита.